Поменяем храповик. И в принципе уже все. Вот мой первый храповик, который тут стоял. Я его заменил, потому что здесь вот один, ну, два зуба сломанные. Они зацеплялись раз через раз тоже. Тут только два, а тут тупо все. Тут все потерты. Я вообще не понимаю, как я заводил еще до этого.